Ассаламу алейкум, братья и сестры. Наступление холодов обостряется респираторные болезни, грипп, простуда, кашель и так далее и прочее. Как в домашних условиях решить эту проблему? Это элементарно. Берем один лук, 4 зубчики чеснока и чайную ложку соли, натуральной поваренной соли. Его разбиваем на блендере, превращаем в кашицу и разбавляем на 100 грамм натурального меда. Эту массу семьей употребляем 3 раза в день. Оно понижает жар, температуру, головные боли и простуду. Это проверенный дедовский метод тысячелетиями. Подписывайтесь, и мы будем дальше обсуждать народные достояния. Всех благ, всего хорошего.